Сашука? Свананда Суккада Дас. Свананда Суккада. Это место где? Нет, не Суккадас, а Суккада Дас. Суккада Дас. Вот так он слышал. В Гадруме у него есть Свананда Суккада Кунджа. Не снимайте меня. Да я не вас, я слова ваши. Харе Кришна, Гаура Прия. Вы через 100 лет посмотрите на меня, а я буду таким же. А давайте я вас накормлю. Да, пусть, давайте, пусть не ходят. Я только постели иду. Это наши готовили. Бананов промочить. Стой. Илюшка. Илюшка снимай. Ваня и баб. Ну-ка покажи. Покажи свой синяк. Пойдемте вниз. Пойдемте. Поздравляю вас. Чайный скинчер Махарадж. Киджай. Будет все хорошо, пусть вас будет бхакти. Как назвали? А вы же знаете, что Знаю, но я хочу услышать от вас. Сарасвати. Расслабьте. У вас? Мананда, сокращенно. Сукхада. Да. Харибол. Харибол, Гуру При. Айго. Oh. Some small pieces.
Historical place. From here, beginning, Hare Krishna, I know this. Now it's so many. लोकल मैनेजर शूज कहाँ रखना है? बैग में डाल लेते उसमें भाई इधर रख दीजिए, कहते कोई ना कोई भक्त यहाँ पर रहेगा। वृंदावन यहाँ पे रखते हैं। यू आर रिस्पॉन्सिबल। हाँ यहाँ पे रखते আপনাকে দিয়া না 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 আমার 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 अरे खुलवा ये दिख हाँ ये तो टीचर महाराज है हाँ Journalists has come to take interview. Newspaper. Paper kagoś. स्वर्गोस्वामी प्रभु की सहगना स्वरूप दामोदर गोस्वामी प्रभु की जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद की जय श्री राधा कृष्ण महाराज
जय परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य स्वामी श्रीमद् भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की जय परम पूज्यपाद शिक्षा गुरु वर्ग पूजनीय वैष्णव वृंद की नगर संकीर्तन की नगर संकीर्तनकारी भक्त वृंद की श्री हरिनाम संकीर्तन की जय परम पूज्यपाद चैतन्य गोजे माताचार्य परिव्राजकाचार्य वाद्य त्रिदान्य स्वामी श्रीमद् भक्ति वल्लभ तीर्थ गोस्वामी महाराज स्वागत वैष्णव वृंद की जय जय श्री हरिनाम संकीर्तन गायक श्रोत भक्त वृंद की जय प्रेमानंदे स्वामी श्री श्रीमद् भक्ति विजयनाथ सिंह महाराज की वंदे भक्त
मृदंग वाजा हरे कृष्ण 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 हरे हरे Krishna
майку, но я вообще не понимаю.
जय जय गोपाल जय जय
राधा रमन हरि गोविंद जय जय गोविंद जय जय गोपाल जय जय राधा रमन हरि गोविंद जय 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 गोपाल जय जय राधा रमन हरि गोविंद जय गोविंद जय जय गोपाल जय जय गोविंद जय जय गोपाल जय जय राधा रमन हरि
बोलो वृंदावन बिहारी लाल की जय। जय जय राधा रमन हरि बोल। जय जय राधा जय हो।
worship was meditation. We hear this, but it is prescribed in the scriptures. And at that time also there is Mahamantra. Without Mahamantra, they could not get emancipation. Or Первую из эпох, Золотой век, Сатья-югу, методом поклонения Богу была медитация. Мы знаем об этом. Но также там присутствовало и Махамантра, присутствовало святое имя. Без святого имени они не могли достичь спасения, не могли достичь цели жизни. Satyajuga Mahamantra is this: Narayana Paraveda, Narayana Parakshara, Narayana Paramukti, Narayana Paraguti. This was the Mahamantra of Satyajuga. Это была Махамантра Сатья-юги, Золотого века, первой эпохи. In Treta Yuga, we find that in the scriptures, the Rishi Munis, they have prescribed and they could not perform meditation because of their attachment to worldly things. The Rishi Munis prescribed you should do yajna, oblation. Your objects of attachment should be given to the object of worship so that you can get concentration. For that reason, yajna was prescribed for Treta Yuga. But at that time, there was also Mahamantra. Rama Narayana Ananta Mukunda Madhusudana. Krishna Keshava Kangsare Hare Vaikuntha Bhamana. This is Tarak Brahmanam. Tarak Brahma means by uttering the Mahamantra, they could have emancipation. They could have deliverance from Maya and get the highest objective, lotus feet of Supreme Lord. They used to this Mahamantra. Rama Narayana Ananta Mukunda Madhusudana Krishna Keshava Kangsare Hari Vaikuntha Bhamana. Трета-югу, следующий из эпох. Риши и Муни, великие мудрецы, великие святые, они видели, что люди стали привязаны к объектам своих чувств, к объектам своих чувственных наслаждений. Поэтому они увидели, что они не могут совершать медитацию. Они предписали им ягью, предписали им делать жертвоприношение. То, к чему вы привязаны, посвятите это Всевышнему Господу, предложите это Богу. Тогда, если объекты своих наслаждений вы отдадите Богу, то и ваши мысли, ваше сознание также устремится к Нему. Но и в Трета-югу, хотя методом поклонения было жертвоприношение, даже в эту вторую эпоху также присутствовала Махамантра, также присутствовало Святое Имя. In Dapar Yuga, next degraded age, Dapar Yuga, half righteousness, half unrighteousness. The Dapar Yuga people, they could not perform yajna because they could not utter mantra rightly, because they are given to senses. The Rishi Muni, they found the Dapar Yuga people could not perform meditation, could not perform oblation. They are advised to do worship of Jesus, so that they can engage all their sense organs and the object sense organs for the service of the Supreme Lord, and they can get attachment, love for the object of worship. But at that time also, there was Brahma Bhava, Hare Murare Madhukaita Bhava, Gopala Govindam Kunda Se, Yajnesha Narayana Krishna, Nirasran Mang Jagadishara. Следующую, еще более деградировавшую эпоху, которая называется Двапара-юга. Люди уже не могли произносить правильно мантры, необходимые для жертвоприношения, потому что они не могли уже контролировать свои чувства, свои органы чувств. Видя это, Риши и Муни, великие мудрецы, великие провидцы, дали им другой метод поклонения. Поклонение Божеству Господа, поклонение святому образу Господа в храме. Займите свои чувства в этом поклонении, и куда будет направлена ваши органы чувств, куда будет направлена деятельность ваших чувств, туда у вас будет направлена привязанность, у вас разовьется привязанность, у вас разовьется любовь к Всевышнему Господу. Но и тогда, Двапара-югу, хотя основным методом поклонения было поклонение в храме, все равно присутствовала Махамантра, все равно присутствовала Тарок Брахма, то есть спасающее имя, без которого цели жизни, любви к Господу и спасения из этого мира достичь было невозможно. Это Махамантра была Харе Мураре, Мойдукайта Бхаре, Gopala Govinda, Mukunda Shaurya, Yajnesha Narayana Krishna Vishnu, Nirasran Mang Jagadishara. But in Kali Yuga, most degraded now in Kali Yuga. But one best quality is this: by uttering Harinam, the people of this Kali Yuga can get highest objective. This is the
They are great fortune in that sense. But it is most degraded. In this age, they cannot do meditation. They cannot do oblation. They cannot do even worship of deities because they are diseased. So they are advised to do only chanting of the Hari name, only chanting of the name of the Hari. And that Mahamantra is Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. By doing this, the Kali Yuga people will get their highest objective and deliverance from Maya. Сейчас Кали-юга самый деградирующий, да, как век, когда деградация достигает своего предела. Но у этого времени есть одно удивительное и замечательное качество, замечательное преимущество. На то, что просто воспевая святое имя Господа, воспевая Махамантру, люди этого века могут достичь высшей цели жизни. Они не могут совершать медитацию, они не могут совершать жертвоприношения, они не могут поклоняться в храме, потому что они больные, но просто воспевая святое имя, они могут достичь высшей цели жизни, спасения этого мира, любви к Кришне. И это Махамантра Харе Кришна. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. You will do Mahamantra and you repeat. Он будет воспевать Махамантру, а вы должны повторять. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.